Закройте глаза. Сделайте один глубокий вдох и медленный выдох. Представьте, что вы в безопасной, теплой комнате. Вы сидите в мягком кресле напротив камина. Прислушайтесь к тихому потрескиванию поленьев. Огонь играет бликами на стенах, наполняя пространство теплом. За окном осенний дождь. Капли стекают по стеклу, и этот звук лишь подчеркивает вашу защищенность. Вдохните аромат древесины и тепла. Почувствуйте, как тяжесть уходит из вашего тела, растворяясь в уюте этого момента. Еще один глубокий вдох и выдох. Побудьте в этом ощущении покоя еще мгновение. Возвращайтесь назад, сохраняя это тепло внутри.